Дальше. Кальций магний хилат. Ну, э, прекрасный комплекс. Э, применение, видите, написано по одной таблеточке один-два раза в день. Э, эта дозировочка маленькая, конечно. Минимальная дозировка, по которой мы пьем кальций, а это ежедневно расходуемый макроэлемент, понервничали, ушел кальций. Физически были активны, ушел кальций. Если есть дисбактериоз кишечника, он вообще нормально усваиваться не будет. Поэтому вот дозировочка по одной-три раза в день. Вот вы знаете, вот люди приходят и говорят, что я вот кальций начал пить, что-то вот как-то пока нет эффекта. Я говорю, поскольку пьете по одной в день. 250 миллиграмм, а надо, например, там тысячи, да? То есть дозировочки все смотрите обязательно. Ну, идеальное сочетание, да, хилатная цитратная форма, 2 к 1 с магнием, витамин D, то есть отличный продукт. Даем мы кальций, магний, хилат, этот продукт детям даже иногда с полугода или с трех месяцев, потому что если есть проблемы, там, например, с тазобедренными суставами, да, то есть не сформированные головки тазобедренных костей, рахит, например, да, вот, пожалуйста, Взировочка, капсулку, то есть вот эту таблетку мы просто крошим ножичком да, и в смеси или в молоко смешиваем и даем. А если нет проблемы, то с какого -то... А если нет проблем, то с годика даем. Потому что ребенку уже как бы с года при нашем с вами питании, ну, в большинстве случаев все-таки кислом, да, чем щелочным, уже тех витаминов, которые есть, точнее кальция, есть в которой есть витаминках, не хватает. То есть должен кальций быть отдельно. Вообще для себя запомните, кальций должен быть отдельно. То есть в вашем рационе обязательно. Да, помните, вот мы делали э, с вами дозировочку, то есть с годика одну, да, а дальше прибавляйте, то есть не забывайте эти вот фазы роста, когда, например, там в 10-13 в 13 лет нужно 1200 мг, как женщине в менопаузу, например, да, то есть это 4 таблетки, но еще 200 он наберет, там, например, с сыра, может быть, там с рыбы, там кто, кто что есть, да, с кисломолочным творога Вот, шикарный комплекс, очень я его люблю, кальций магнихилат. Boom boom.